Когда я уйду, я оставлю мой голос на черном кружке. Заведи патефон, и вот под иголочкой тонкой, как волос, от гибкой пластинки отделится он. Немножко глухой и немножко картавый, мой голос тебе прочитает стихи, окликнет по имени, спросит устах. Наскажет немало смешной чепухи, и сколько бы ни было злого, дурного, печали, обид, ты забудешь о них. Тебе померещится, будто бы снова мы входим в кино, разбиваем цветник, лицо твое тронет волнение румянец. Забывшись, ты тихо шепнешь: покажись. Пластинка хрипнет и окончит свой танец, короткий, такой же недолгий, как жизнь.